Sразу ты не устанешь. Сразу ты. Привет, это Лис. Рад видеть тебя на канале, и сегодня особенное видео. Весь материал, который вы сегодня увидите, я снял более 3 лет назад. И все это время он хранился на диске. Почему так долго? Все элементарно просто. Жизни. То какие-то кризисы, то ремонт во всей квартире, смена деятельности и так далее. Как-никак, мне уже 35, и за это время я успел поменяться. Как и мои приоритеты. И вот что важно, это мое последнее видео о кастомизации компьютеров. Я благодарен каждому винтику, каждому лучику света, испускаемого от светодиодной ленты. Это был очень крутой и яркий период в моей жизни. Чтобы память не потерялась, все видео о компьютерах останутся в отдельном плейлисте. Так что заходите, ностальгируйте, вдохновляйтесь новыми идеями. А время идет вперед, и я иду вместе с ним. Дальше здесь будет кожа, ручная работа, новые идеи дизайна, мой новый проект D-Wave Min. Функциональные вещи с характером, премиальные материалы, технологии, эстетика. Так что если вам близки дизайн, инженерия и внимание к деталям, нам будет по пути. А сегодня мы поставим красивую точку в истории железа. И, собственно, вот моя первая зарисовка, когда еще только начинал продумывать идею. В целом, можно пробежаться по общему файлу, вот так он выглядит. Это уже окончательный вариант наброска. Программу я использую Corel, как обычно, векторную графику. Здесь у меня поэтапно разложена виды работ, то есть что будет делаться на режущем плоттере из пленок, что будет наноситься ОФ-печатью и также гравировка на шестиклешке лазером под торцевое свечение. А все остальное будет состоять из обычного винила. Хочу обратить внимание на этот элемент. Здесь я изрядно подзаморочился. Идея была какова: сделать под видеокарту небольшой световой бокс с этим принтом, но так, чтобы весь принт не светился, а светилась только вот эта неоновая вывеска. Я изрядно подзаморочился и сделал так, точнее не сделал, отрисовал каждые вот эти полосочки, чтобы после вырезать их на плоттере. То есть идея была такова, чтобы обычная статичная картинка имела свечение неоновых ламп, как настоящих. Впрочем, позже вы сами все увидите. На этом, я думаю, можно переходить непосредственно к станкам, к сборке, где я постараюсь вам максимально подробно все рассказать. Начнем с нашей стекляшки. На картинке вы видите макет, отрисованный в Corel. Что это будет из себя представлять? Это будет оргстекло 8 мм, вырезанное по контуру. И на нем будет награвирован узор в стиле киберпанка, который будет подсвечиваться в будущем торцевым свечением. А также нанесена надпись. Надпись логотипа игры будет выполнена ОФ-печатью. ОФ-печать довольно классная штука тем, что она очень долговечная, она никогда не выгорает и очень прочно держится на материале. Но стоит такое удовольствие совсем не дешево, поскольку это дорогостоящее оборудование. Чернила застывают прямо на станке, они полимеризуются при помощи ОФ-ламп, встроенных непосредственно в голову печатного станка. Далее отправляемся домой и думаем, как нам реализовать подсветку. Я решил обложить ПВХ-шкой по контуру наш так называемый акрилайт для того, чтобы потом на этот ПВХ вклеить торцом светодиода, чтобы кластеры светодиодов смотрели непосредственно в торец стекла. А затем, чтобы все это не бросалось в глаза, поверх мы закатаем все это черной виниловой пленкой, которая подходит к основному цвету нашего корпуса.
системного блока. Все светодиоды я использовал RGB на 12 вольт. Что значит RGB? То есть у них 4 выхода, 1 плюс и 3 минуса на разные режимы свечения. Поскольку один цвет мне нужен будет синий-голубой, другой цвет розовый. В такой ситуации, я считаю, RGB-лента универсальная штука. Подключаю я ее напрямую к блоку питания компьютера в Molex 12-вольтовый канал. Все прекрасно работает и совсем не жрет ресурса. Далее берем кусок белого светорассеивающего акрила, вырезанный по форме нашей будущей коробушки, о которой я говорил в начале видео, когда показывал вам файл. В этой пленке уже вырезаны те места, где находилась неоновая вывеска фото. Все эти кусочки выбраны. Остальная пленка заглушена черным светом, с таким смыслом, чтобы свет проходил только через наши прорезанные отверстия. Повторяюсь, чтобы была статичная картинка, но неоновая вывеска была как настоящая. Перенеся нашу распечатанную пленку на монтажную пленку, мы приклеиваем ее к нашему кусочку светорассеивающего акрила. Для этого я использую обычный войлочный ракель. Обрезаем края и примеряем кусок светодиодной ленты, чтобы затестить, как оно все будет работать. Затем нам нужно придать форму этой штуке, сделать из нее небольшой лайтбокс. Для этого мы вклеим сверху и снизу торцы разного уровня, чтобы она была немножечко под наклоном и смотрела из компьютера на нас, а не вверх видеокарту. А боковые стенки мы оставим незаглушенными, чтобы через них немножечко выходило розовое свечение в наш корпус. После примеряем все это дело в системник и устанавливаем прямо на кожух блока питания. Я использовал, насколько помню, обычный двусторонний скотч. Продолжим облагораживать наш кожух блока питания и на его незакрытую сторону наклеим еще один принт на виниловой пленке с нанесенной в печатью, а также подсветим его куском гибкого неона. Но на самом деле это не неон, это те же самые светодиоды. Однако почему-то его так все называют. Смысл прост. Это светодиоды, залитые такой силиконовой оболочкой, которая слегка рассеивает свет. Я выбрал этот вариант, потому что цвет нам очень подходит, а кусок этого гибкого неона очень плотно встраивается в паз между корпусом и кожухом.
И заодно не будет видно точек от диодов. У нас получится равномерный засвет нашей картинки, который как будто немножко оживит ее. Провода, как обычно, выводим и прячем за корпус, чтобы потом все подключить в Molex. Попутно наклеиваем еще одну наклейку, вырезанную на плоттере из цветного винила, с моим логотипом в киберпанковском шрифте. Сейчас, как вы видите, я уже отклеил черным винилом наши светодиоды с пластиком, которыми мы обложили нашу стекляху с названием игры. И теперь нам нужно ее как-то красиво, незаметно установить. Опять же, насколько я помню, долго ломать голову мне не пришлось, поскольку мне повезло, и в передней части корпуса был паз для чего-то. В общем, простыми словами, я добавил снизу немножко ПВХ для большей толщины и прочности конструкции и просто туго-туго в натяжку вставил в этот паз. Держалось все на ура, и вынуть было довольно-таки сложно. Поэтому с крепежом трудностей не вышло абсолютно никаких. Кстати, если кому интересно, по железу это сроковская мать Pro 4. Железо от моего старого компьютера это Ryzen 5600X и 16 гигов оперативки. Видеокарта 1070 Ti от Polit. На тот момент неплохое железо, и киберпанк на средних тянуло вполне спокойно. Далее просто клеим оставшиеся наклейки. Логотип самурая я решил приклеить прямо на верхний пыльник. Мне показалось, что на перфорированной поверхности пыльника этот логотипчик будет смотреться просто отлично. И наносим последнюю наклейку, выполненную опять же UV-печатью, на переднюю часть системного блока. Но здесь уже никаких светодиодов, никакой подсветки, потому что наклейка и так получилась довольно яркая. Ну и в целом перебарщиваться с светодиодами тоже, как мне кажется, не лучший вариант. Завершаем картину порезанной наклейкой на стекло корпуса. Любуемся результатом.
Просто Ну вот, история подошла к концу. Этот проект мой последний кастом. Это последний штрих в большой главе, где было много света, металла и вдохновения. Я хочу сказать спасибо каждому, кто все это время был со мной, кто смотрел, комментировал, поддерживал. Вы часть этого пути. Именно из-за вас мне хочется идти дальше и создавать что-то новое. Теперь мой фокус — это кожа, дизайн, технологии и будущее, которое можно держать в руках. Так что я начинаю новый путь под названием Revive Me, и буду рад, если ты останешься со мной, чтобы вместе смотреть, каким оно станет. Подписывайся, чтобы не пропускать новые видео. Впереди много новых идей, концептов и, конечно, немножечко души в каждом кадре. До встречи в новом будущем.